все подряд кушать, не только орешки. Тебе это все надо. Вот. Давай, ешь. Ну не надо на меня прыгать, у меня перчаток нет. Не надо. Но перчаток у меня нету, я тебя не могу поймать. А так ты мне руку-то прокусишь, как клювом сюда заедешь и все. Ну, да. Да. Ой. Ну, давай, давай, расскажи, что хотел рассказать. Давай, говори. Ой, я хотела тут перекопать землю. Ну, не до этого. Ну, ладно. Оставим пока кормушку твою здесь. Иди, вот свежую водичку тебе налила. Смотри. Свежая водичка. Иди ешь. Вот, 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 вот ешь. Да, вкусно ешь. Ах ты, пока я здесь, ты есть не хочешь, нет? А? Ты есть не хочешь, пока я здесь? Ой-ой-ой-ой. Ну на, орешки тебе чистые дам. А, хитрун какой. Только орешки хочешь, на. Да. Тут тоже есть орешки, я их просто перемешала. Эй, нельзя на меня прыгать. Вот так ешь, ешь. Ешь, мой маленький. Да ешь, мой маленький. Ой, какой ты. Да. Та-та-та-та. Ах ты, всегда клюв свой чистишь, да? Клюв чистишь или точишь его. Да? Ой, кушай, кушай, мой маленький. Кушай, мой маленький. Да.